Человек? Человеческий детеныш? Человек? Никогда не видала. Он же совсем голый. Отдайте мою добычу. Человеческий детеныш наш. Ты что, не понимаешь? Это говорю я, Шарахан. А это я, Ракша-сатана, говорю тебе. Детеныш мой и только мой. А теперь уходи вон, пока цел. Посмотрим, что... Что скажет стая на скале совета? Что еще скажут джунгли? Человеческий детеныш. Ну, мог ли когда-нибудь волк похвастать, что у него в семье человек? Я слышал что-то в этом роде. А Шерхан прав. Его надо показать совету. Лежи ты смирно, лягушонок. Ой, лягушонок. Маугли. Я буду звать тебя Маугли. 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 Да, ну что
что скажет стая. Среди волков живет человеческий детеныш. Нам все равно. Все равно. Все равно. В волчьей стае появился человеческий детеныш. Маугли появился. Человек. Ну и что? Как что? Позор джунглям! Что за я болтаешь? О, великолепная богиня! Вас-то я искал. Вы представляете, в волчьей семье живет человек! Человек? Это интересно. А откуда же он взялся? Это добыча Шерхана. Как? Этот убийца опять охотится за человеком? Вот здесь прошел Саги Дикобраз. Кто правильно возьмет след и первым найдет Саги. Волки приняли свою силу в человека.
Я говорил найти саги, а не хватать. Вот не дослушайте никогда. Сколько раз говорить надо? Волки человека! Волки! Вы свободный народ! Но одна ваша семья приучила человека! Позор! Позор джунглям! Человек в стае! Тише! Тише! Вот я и говорю, позор. Разве так можно? Что же теперь будет? Человека среди нас! Хватит, успокойтесь! Как скажет совет стаи, так и будет. Идут! Смотрите, волки. А что, хорошие охотники? Человек, я против человека. Да, добрые будут охотники, но человек должен уйти в свою стаю. Кто скажет в защиту человека? Что скажет о детеныше? Это моя добыча. Отдайте! Кто подаст голос за детеныша? Это моя последняя битва, но он будет жить! Человек, детеныш, Маугли, я заступлюсь за детеныша. Он принесет пользу стае. Я сам займусь его воспитанием. Это моя добыча. Кто кроме Балу? Отдайте. Акела. И ты, свободное племя. Закон джунглей гласит... Каждый сам за себя! Вот закон джунглей! А
каждый сам за себя. Правильно. А, верно. Верно. Сам за себя. Тише! Тише! Вы что, людоеды? Только Шерхан на его прихвостень шакал способны на это. Да, да. Закон джунглей гласит, что жизнь детеныша может быть выкуплена. Говори, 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 а к словам я добавляю быка. По закону, правильно. Только что убитого мною. Что скажете, волки? Что за беда? Пусть бегает. А все равно солнце сожжет его. Он умрет от зимних дождей. Где бык-то? Багира. Там, на излучине. Куда это они пошли? Пусть Маугли бегает в стае. Воспитай его, отец. Ну ладно. Все равно от меня не уйдешь. Реви себе, реви. Придет время, и он еще потаскает тебя за усы. Или я плохо знаю людей. Рассказывалось, как маленький мальчик Маугли, едва не ставший добычей тигра Шерхана, был принят в волчью стаю. Доброй охоты! Доброй охоты! Скверно.
еще раз. Зачем бежишь на двух лапах, когда у тебя четыре? Тише ты, железная лапа. Да мне так удобней. Конечно, ему удобней. Ведь он же все-таки человек. Я волк! Я волк свободного племени! Дурачок. Не мешало бы тебе прыгать и лазить получше. Это не так просто, Маугли. Хорошо. Хорошо? Молодец, Маугли. Хорошо? Ты ведешь себя, Маугли. Но я ведь не хотел спустить с него шкуру. Это что еще за речи? Тише ты, железная лапа. Он ведь все-таки человек. Конечно, человек. Только помни, Маугли. И Шерхан это знает. До свидания, Маугли. До свидания! Счастливой охоты! Да мы же не охотимся. Тебе счастливой охоты. Он все умеет, все знает. Только без хвоста. Он такой же, только голый.
Ну, знаешь, только человек может быть так беспечен. Ты не знаешь здешних обитателей. Как надо поступить? Зарычать! Убежать! Сказать, что надо. Я, мы, вы, они, мы. Одной крови! Вы и я! Сейчас как раз охотимся. Пойдем с нами, Ка. Если, конечно, хочешь. Мы достойны восхищения. Это правда. Мы все так говорим. Все джунгли восхищаются нами.
это самый умный мой ученик. И потом мы любим его, Ка. Я тоже знал, что такое любовь. Сейчас я вам расскажу одну историю. Это лучше потом, Ка. Ведь бандерлоги ругали тебя земляным червяком. Где они? Мы думали, что ты знаешь. Вверх! Смотри вверх, Балу! Я видел мальчика. Он просил передать, что он в холодных пещерах. Спасибо, Коршун Чиль! Я тебя не забуду! Не стоит! Он сказал заветное слово! Он не забыл, он не забыл! Вперед! Так они называли меня желтой рыбой. Да, да, рыбой! Еще червяком! Земляным червяком! Еще земляным червяком! Доброй охоты! Доброй охоты! Багира! Я спешу! Племени, моя добыча будет твоей добычей. Храброе сердце и учтивая речь. Бандерлоги, хорошо ли вам видно? Мы видим, Thank you.
отправилась бы прямо к нему в пасть. Никогда больше не буду просить помощи у Ка. Я удивляюсь, как это такие смелые охотники позволяют командовать собой издыхающему волку. Я слыхал, на совете стаи вы не смеете посмотреть ему в глаза. Сожру этого лягушонка. Как странно видеть у своих ног то, что покрывало голову. Тебе нравится моя новая одежда? Очень красиво. Это еще что? А какой она станет после купания? Тогда идем купаться. Подожди, я еще сыт, мне лень. Тогда я понесу тебя. Держись. Берегись. Thank you.
когти и зубы. Ну, кому мне бояться? Ашерхан, тебе нужен железный зуб. Железный зуб? Да, я знаю, где его взять. Зачем все это? Разве это можно есть? Успокойся, мать кобра. Успокойся. Этот человек мой брат. Ну, хорошо, хорошо. А что нового там наверху в городе, а? Над нами джунгли. Города давно уже нету. Он разрушен еще во времена моего деда. Да-да, я очень стара. Но все же я не могу поверить, что великий город исчез. А ты поднимись и увидишь это своими глазами. Ты еще слишком молод, чтобы учить меня. Я страж этих сокровищ, и я даже на миг их не оставлю. Но нам здесь ничего не нужно. Разве вот только этот железный зуб? Мать кобра, подари мне его, а я принесу тебе лягушек. Конечно, конечно, я дарю это тебе, все, все, что ты видишь. Но до тех пор, пока ты здесь. Благодарю тебя, мать кобра. Оглянись вокруг. Что там лежит? А? Эти люди пришли, чтобы унести сокровища. Я поговорила с ними, и они... Да не нужны нам твои сокровища. А кроме того, я знаю заветное слово. Здесь только мое заветное слово. Ни один человек отсюда не вышел. Назад, или я коснусь твоей шеи! Отпусти ее, Ка! Она пережила свой яд! Гнилая колонна! Твоему сокровищу нужен новый сторож. Мне стыдно! Мне стыдно! Убейте меня! Как здесь хорошо! Это ярче глаз Багиры! Кончик хвоста обидно, что эта гнилая колода так меня напугала. Ты со мной похож.
охотишься сегодня? Я не знаю, как и благодарить тебя за эту штуку. Но извини, я побегу к Багире. Ей надо показать железный зуб. Где ты пропадал? Мы еле тебя нашли. Скорей, на охоту. Эй, звери! Слушайте вокруг и разнесите весть. Теперь железный красный зуб у лягушонка есть. Цветы, лианы и листва джунглей. Поет вам песню торжества Маугли. Бегите, стая обезьян, испуганный тобой. И берегись теперь, Шерхан, ходи моей тропой. Маугли! Маугли! Отпусти сегодня Маугли с нами. С нами. Доброй охоты! Где ты раздобыл его? В холодных пещерах. Это Каа помог мне. Теперь мне некого бояться. Правда, Багира? Пока мы с тобой... Тебе бояться нечего. Но есть на свете вещь посильнее железного зуба. Красный цветок. Красный цветок? Красный цветок. Его боятся все. И даже ты его боишься? Да, и я. И я. И Балу, и Ка, и Шерхан. Они гонят оленя! Они гонят его сюда! Нет! Они гонят его другой тропой! К водопою! Пусть Акела покажет свою силу! Дорогу вожаку стаи! Старый волк промахнулся! Акела промахнулся! Акела промахнулся! Там, за рекой, по соседству с долиной тростника, живет красный цветок. Он бывает маленьким и робким, как мотылек. Но стоит его раздразнить, он делается сильным, он вырастает выше деревьев, и тогда от него нет спасения. Проснись, Маугли! Проснись же! Акела промахнулся. Стае нужен новый вожак. На скалу совета! Теперь нельзя медлить. Беги, беги, Маугли! Скорей, достань красный цветок, иначе будет поздно. Скорей! Акела промахнулся. Что говорит закон? Он мертвый волк. Нужно выбирать нового вожака. All right.
15 лет я водил вас на охоту. Ты, серый брат, беги к скале, а вы ждите меня здесь. Теперь я промахнулся. Вы вправе убить меня. И потому я спрашиваю, кто из вас подойдет и прикончит волка-одиночку? Старик, он и так умрет. Отдайте мне человеческого детеныша! Верно. Но что нам человек? Он наш брат. Он загонял для нас дичь. Шархан прав. Отдадим его! Отдадим! Отдадим! Отдадим его. Пусть уходит. Теперь мы можем только драться. Он мой брат. Он мой брат. Разве Шерхан вожак стаи? Или вы шакалы, чтоб перед ним присмыкаться? Молчи, человеческий детеныш! Что-то здесь запахло падалью. Ты столько твердил, что я человек. Наконец я и сам поверил в это. А чтобы тебе лучше было видно, на, получай! Ты говорил, что убьешь меня. Встань, когда с тобой говорит человек! Это тебе за Акелу! Это за человека! За Акелу! За человека! Ступай прочь, паленая кошка. Теперь вот что. Акела промахнулся из-за Шерхана. И вы его не убьете. Он будет вожаком стаи. Это говорю я, Маугли, человек. Thank you.
Их много? Они текут, как рыжая безбрежная река! Эй, мы пропали! Спасибо, Чиль! Ты всегда был верным оком стаи! Мы с тобой одной крови! Свободная стая! Рыжие собаки идут сюда. Пусть приходят! Каждый из рыжих псов слабее волка, но их слишком много. Даже сам Хатхи избегает встречи с ними. И все-таки лучше умереть в битве, чем умереть, спасаясь бегством. Это будет славная охота, хотя для многих она будет последней. Что скажете? Это все из-за Маугли! Мы не отдали его Шерхану! Мы принимаем бой. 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 Надо предупредить друга. Я пойду к питону. Куда ты? Будь осторожен, Маугли. Мы принимаем бой! Кричали они. Ты, проклятый лягушонок, вопил громче всех. Глупцы! Они забыли закон джунглей. Каждый сам за себя. Каждый сам за себя. А мы уйдем на север и переждем. А мы уйдем на север, а мы уйдем на север, а мы уйдем на север. Когда все затвердится, не будет никого. И только лягушонка, и косточек его, и косточек его. Бедный Маугли. Thank you.
дикие пчелы. Зачем мы здесь? Смотри. Самый мудрый в джунглях. Так говорили многие. Иди. Только ради тебя я передам весточку стае. Погонятся, Ка. Еще как погонятся. Ну, держись. У Маугли под языком достаточно колючек, чтобы воткнуть в шкуру каждому рыжему псу. Обязательно погонятся! Обязательно, Ха! Убирайся домой, пожиратель дохлых ящерин! Еще рано, Маугли. Ну что, хозяин джунглей, не можешь меня достать? Скажи своим псам, чтобы убирались домой! Есть червей и лягушек! Я не нуждаюсь в сторожах! Теперь ты доволен, рыжий пес? Я сам вырву тебе кишки! Теперь пора. Thank you.
Славная была охота. Когда-то я спас тебя, маленький лягушонок. Теперь ты спас всю стаю. Подними меня. Свободная стая, я ухожу в долину смерти. Вам нужен новый вожак, молодой, сильный, мудрый. Я говорю о Маугли. А теперь я буду петь последнюю песню. Багира, почему мне хочется выть, словно я промахнулся на охоте? И тут же ты готов смеяться и прыгать, как бандерлоги? Верно. Вот, послушай, что это? Это сердце. Человеческое сердце. Только оно умеет так грустить и радоваться. Сидишь здесь, а дыни совсем засохли. А мне какое дело? Какое дело, какое дело? Ты попробуй нырнуть в омут под пчелиной скалой. Ха-ха. Ну нет, глупая вода ушла куда-то, и я не хочу разбить себе голову. А жаль. Через трещину в голове могло бы войти немного ума. Колючий Сахи принес дурную весть. Это дерево никогда не лжет. В джунгли идет великая Thank you.
время великой суши. Не бойтесь! За охоту смерть во время водяного перемирия! Если бы не этот закон о перемирии. Спокойнее, спокойнее. Закону повинуются все. Хорошо бы при этом еще выучиться жевать ветки. Нам бы тоже очень этого хотелось. Очень-очень. Хорошо сказано. Когда перемирие кончится, это зачтется в твою пользу. Ам! Нарушил закон джунглей! Нарушил закон! Нарушил закон! Нарушил закон! Спокойней! Соблюдайте закон перемирия. Я слишком сыт сегодня. Мы слишком сыты сегодня. Прятался целый месяц. Он украл у людей буйвола, чтобы сбить со следа. Говори короче. Он в холодном ущелье. Все готово. Да, пора. Может устоять против целого стада.
что, лягушонок? Сейчас самое время вспомнить красный цветок. Этот лягушонок не останется у него в долгу. Учитель, я не узнаю джунгли. Год пришел к повороту. Так всегда бывает весной. Посмотри, как прекрасен мир. В такое время мне бывает жаль, что я не родился бабочкой или цветком. Великий Ка, а я думал, что это происходит только со мной. Послушай, как бьется сердце. Я не знаю, что это, но я не могу больше, не могу.
я не знаю. Что со мной? Ничего. Это только слезы. Да. Нелегко сбрасывать кожу. Я не хочу. Я не хочу, но меня словно тянет что-то. Хотя я теперь не вижу деревьев, когда они рядом. Зато я вижу дальше. И я говорю тебе, ты прав. Пришло время. Ступай своей дорогой. Живи там, где живет твоя кровь, твоя родная стая. Я учил тебя закону. Мы с тобой одной крови. Мы с тобой одной крови. Ты и я. Свободная стая! Я сдержал слово. Видно, пришло время, и я ухожу к людям. Вам нужен новый вожак. Да, вам нужен новый вожак. Я ухожу. Если понадобится, Маугли. Острый глаз! Острый клык! Острый коготь! Острое слово! Мудрое. Знаешь, что джунгли твои, Маугли.